Ну что, позвольте прочесть стих. Позволю. Приветствую тебя. Под сводами работами. О, странник. Странник он был. Какой телефон с полковником звонит? Тоже хорошо. Ну, позвольте прочесть стих. Город. Нынешней печали. Ну, значит, маленький комментарий. Позвольте, я вас Конечно. Перебью. А только быстро, ничего у меня калаш нет. Ну, значит, это тоже стихотворение совершенно реалистической подоплекой. Есть той же самой оперы, что «Одинокий остров», «Вечер Ставра» были. Это стихотворение Толкин написал где-то в 16 году, перед тем, как отправиться на фронт. Этот город нынешней печали, это совершенно реальный город, это Оксфорд, из которого уже половина, если не больше, мужского населения, в том числе, в общем, почти все студенты, так как они учились, почти исключительно мальчики, их забрали на войну. Понятно, вот это вот все грустное, опустевшее там в каких-то колледжах, госпитале. Ну, значит, вот это стихотворение, которое описывает ощущение человека, который вот некогда жил в городе таком вот веселом, полном жизни, а потом как раз вот такие вот страсти. Пожалуйста. Среди руин. Да. Ну, руин не было, потому что не бомбили, но не весело. Да. Пожалуйста. Есть город самый дальний из сторон, и дол изваянный во тьме времен. Там редкие рощи вязов, широкие луга, и свежести туман несет река. Совершенно конкретная тенза. Угу. Да. Там будет дальше. Совершенно конкретно. Угу. Где кроны многих ив укрыли твердь долин, там медленно текут ручьи низин. Речной водой у Темзы берегов омыты корни старые стволов. Клонясь, бросает кружево теней лист серый на серебряных прудах. Цветные блики в солнечных лучах, как искры драгоценные камни. О, старый город, короток след дней, я вижу в окнах прежний свет огней. Людей, ушедших лампы там горят, короны тусклых звезд, в плаще ночном. Ты сердце тронул чудным волшебством. Былые годы мне вернул назад рассвет, или закат равно несут неясный улиц шум из прежних лет. Ты сердце страстной, пламенной мечты, моя душа сюда во сне летит. Здесь улиц серых легкий свет, фонарик, спутник темноты. Другой такой неведом город грез, на долгий срок судьбою позабыт, в котором люди больше не поют. Ты сердцем знаешь слезы многих бед, печаль и горе этих страшных лет. Ажурных башен тысячи стоят, на солнце шпили яркие горят, и колокольный звон легко зовет видение прошлых чудесных дней. Они ушли, оставив пыль пути. Душа под сводом тихо песнь поет, а памяти былого здесь в слезах, и в бедах победит надежда страх. Ты слышишь, умолкает смех людей, война похитила твоих детей. Зло славу и величие не затмит. Печали твой венец звездой.